болезни, связанные с психосоматикой. Первое – это аллергия. Аллергия – это раздражение. Второе – кашель, когда я хотел или хотела высказать, но не смог. Головные боли, когда все хочешь держать в своих руках, когда голова с телом не связывается, начинается головная боль. Проблема с ЖКТ. ЖКТ – это когда не принимаешь или себя, или других, не перевариваешь человека, его мнение, или в общем что-то где-то не перевариваешь. Кожные заболевания. У кожи есть функция, оболочка кожи – это защитить внутренность. Вот когда у вас, сейчас модное слово, нарушают ваши границы, или вам указывают, приказывают, кожа начинает реагировать. Зуд, краснота, чешется